мэр города вот там который там пишет там и печати ставит может увидеть объездную дорогу проектированную вокруг своего города или не может ну, обязана знать ну, где пройдет дорога этому... от какого от какого Откуда от на она будет уходить. Через косовщину она будет идти, или уходить она будет на колпака, вообще минуя сад, минуя косовщину, минуя дамбу. Я-то должен знать. Да, и мы ставили этот вопрос. Дамба да, дамба это наше введение, косовщинское. Правильно? В нашем. Нет. Нет. Ну на границе нашей. На нашей границе. Ну, так как Пойдет будущим поколениям через ну не мы ее будем строить э, там через 15 лет ее будут строить или через 20 Ну ее что будут строить когда-то отвезную дорогу киев э, курск или не будут или так по нашей баумана э, и по э, Черниговской, по белопольской пока пока так и будут идти фуры всю жизнь киев э, суммы этот э, курск Хочу увидеть, где пройдет дорога. Передайте этому Павлюченко, пусть он даст общественности города Сумы, Сумской области, Сумского района, жителям поселка Сад наконец, где пройдет обвесная дорога по чьим землям. А если у вас нет допуска к, допуска к работе в спецчасти, то вы не зайдете в спецчасть областной архитектуры и не увидите эту работу. Это коротко.